Сегодня я зашел на YouTube и заметил, что после последней серии прошло уже 3 недели. Пора что-то снимать. 333 подписчика ждут новые серии. А я что-то расслабился. Да. Сегодня я нахожусь в деревне Соколова. Вот здесь Надюха. Надюха, поздоровайся с подписчиками. Привет всем! Это новая серия. Погнали. Сейчас поедем в город с мамой. Йоу! Ну, вот что думаю-то. Вот в Москву надо, а денег на дорогу нету. А Вот ты же ездил намутить. так намутил и не намутилось ни хрена. Ну и чё? Ну вот хотел вот узнать, как я вот такой вот дурачок у тебя получился. Вроде же много денег зарабатывал раньше, а сейчас перестал. Так ты что хочешь выяснить? Тебе денег на дорогу или это почему ты деньги все проебал? Вот это хотел, да. Вот. А деньги ты проебал, потому что тебе деньги в карман жгли. Это как это? Ну как? Тебе вот, блядь, ты заработал и давай, блядь, машину, хуины, вон Текуткин, это самое, хуяк, это. Не покупал же квартира, все миллионы, копил. Ну да. А когда подраскрутился, начал и квартиры покупать. А ты, блядь, не успел заработать копейку. Побежал нахуй тратить. Так из деревни же. Это же деревенская. Деревня. Умных людей пожилых не слушай. Ой, зато сейчас слушаю. Эх, нихуя ты не слушаешь. Что ты вот думаешь по ситуации вообще в мире? В мире? Ну что в мире, блядь? Мы с голоду не умрем, а остальные пускай как хотят. Согласен. А слышала, Саня Тихомиров опять с женой А разошелся? кто такой Саня Тихомиров? А как ты считаешь, мне получится вернуть свои богатства и приумножить их? Мечтать не вредно. Спасибо. Ма, а что ты скажешь про друзей? Вот помнишь, у меня много друзей было? Или друзья это как деньги? Или Нет. как? А как? Друзья познаются в беде. Это значит не друзья, так. Да? И вот что? Вот сейчас у меня есть друзей, только вот Надюха и Ольга со мной общаются. А этот Кто? Паша, Паша? да. Паша, привет тебе. Тебе даже мама знает. Паша со мной еще общается. Ну, значит, так. Товарищ есть. Продолжает верить, да. Вот на квартиру помог занять. 30-очку. Так, а сейчас мы приехали на центральный универсальный рынок города Рыбинска. Смотрите, какая здесь красота! Надюха, как тебе впечатление здесь, как запахи? Супер! Да? Это так атмосферно. Я человек рынка. Нади, ну что скажешь? Не знаю, с мамой страшно. Да. Мама у нас такой человек, который без предупреждений может таких накидать. Люлей. Да. Что потом столько работает для вот этих психологов, которые говорят, что-то говорят психологи, но это не важно. В общем, Нифига себе. Полоска в школе такие, это вкус детства, коричневый. Хотите? не, мы мороженое хотим. Спасибо. Ма, а тебя напрягает, что у тебя дети блогеры? Нет. Ты рада? По барабану. Ага. Что, задолбала? Говорит, по барабану вообще. Я думаю, задолбала. Но мне кажется, она кайфует, что мы необычные такие вот. Да? Кайфуешь? Здравствуйте. Два рядочка, да. Он у нас все есть, не то, что у нас три. Да, все есть, даже Надюха. И выбрать можно, не то, что у вас там в коробках. Накупили еды-то, покажи, смотри. Колбаса. Колбасы-то сколько. Хлеб, молока, бутики будем делать. Ох. Надюха, посмотри, KFC, в Рыбинске. Че, пойдем? Конечно. Мама, купишь нам мороженое? Мороженое. Смотри. Ну, и где? Вот рожок по 34
такая, знаешь, как вот стейк. Вкусная, да? Очень. Рвет, да? Нади, прикинь, не ты покупаешь, а мама. Дожили, да? Знаешь, это как круговорот. Из детства, в взрослую жизнь и опять в детство. Так что нахрен нам что-то достигать. Оставимся с мамой. Детство, держите чек. Ну что, Надю, как тебе? Город Рыбинск, как мороженое поели, все дела. Классно. Хуйня. Это самый позитивный человек. А тебе как? А мне Поехали мороженое поставить. А мне сухарики купили. Поехали. Так, а сейчас у нас немножко нашего любимого костра, точнее моего. Обожаю жечь костры, но в последнее время из-за маминых санкций мне запретили здесь на территории костры жечь, а в лесу все сырое, не получается разжечь. Так что сегодня праздник, сегодня вроде можно пожечь. Пробуем растопить. Ай, блядь. Ура! Пошло! Ну все. Ну все, Тоха костровой. О, кайф! Костры — это детское увлечение. Один раз я колесо даже такое в парке отдыха сжег огромное, блин. Ну, парк отдыха не работал, а мы в нем костер разжигали. Он был сделан типа из пластмассы такой. Потом пожарка приезжала, там на весь район нахрен задымилось. Это сзади, где сквер? Фегине, да. Жесть. Такая красота весенняя. Природа, да? В Москве сидишь, грустишь, думаешь, вот бы на природу вырваться, кайфануть. Вот мы сейчас на природе. И что-то как-то кайф такой. Такой. Чего-то не хватает. Что, Надя? Концовка, влог. Надо мысль какую-то двинуть. Друзья, мысль одна. Напишите нам комментарий, поставьте лайк. Вот смотрит нас 100 человек в среднем. Всегда на сериях есть. Ну что, вы посмотрели, напишите хоть привет. Вы поможете нам наш влог в топ выдвинуть. Да. Да, туда прям. Ну, хорошо. Сделайте они это. Еще что сделать? А еще улыбайтесь, кайфуйте, не грустите, потому что смысла грустить нет. Поэтому Да. улыбайтесь, любая проблема пройдет. А ты-то Как что? бы хорошо или плохо не было, все пройдет. А ты-то, кстати, что, в деревню переехала жить? Да. Ты так и не рассказала. Да, я переехала. А вдруг коллектор смотрят? Нет, я не переехала в деревню. Какие, что за коллекторы такие? Это. В общем, друзья, новая серия заканчивается. Наверное, теперь увидимся недели через 3, а может и раньше. Снимать сейчас сложно. Я ж без телефона уже 1,5 месяца. Представляете? Вот вы представляете, как жить без телефона? Вообще никакого. Даже вот этого кнопочного нету. Я такой человек. Решил отключиться от всего этого мира. Побыть самим собой. И сейчас вот вроде к чему-то пришел. Сейчас вернусь в Москву, буду это пробовать. Да я знаю, что у меня по-любому что-то получится. То есть я ни хрена не сдаюсь. Как и у вас все получится, пока вы смотрите меня. Так что позитива вам в душу. Я вас люблю. С вами был Тоха Лайф. Надюха, приглашенная звезда деревенская. Костра немножко. Всем любви и хорошего настроения. Говори. Пока!